Якость, за колор, за смак. С ВОЗом работает уже 15 лет. За что? За качество, за вкус и за цвет. Ораз за пенёшки. Ну и, соответственно, за деньги, которые зарабатываются. Витам. Зачнем от первого дня. Прошу. Прошу, майстра. Первого дня колибри. Najważniejsza rzecz, pierwsza na rynku w Polsce, która była wprowadzana, się okazuje, że w tej chwili nie ma na razie konkurenta, jeżeli chodzi o jakąś konkurencję, żeby ktoś mu zagroził. Powiedzmy, próbują firmy wprowadzić. Hybrid, który z Kłoza był przedstawiony na rynku Polski, do сих пор on работает. То есть po цвету, rozmiaru i характеристикам по транспортабельности ему нет равных до сих пор. Так. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.